Ми продовжуємо наш ранковий ефір. Якраз прийшла година, коли на для нашого ранкового гостя, з яким ми поведемо розмову про особливу систему цінностей. Вітаємо виконавчого директора центру розвитку КСВ Саприкіну Марину. Тож, абревіатура добре ранок КСВ означає корпоративна соціальна відповідальність. Дійсно, в чому ж її цінність і чим є це поняття? Ну, давайте начнем с того, что же она обозначает. Корпоративная социальная ответственность ⁇ это ответственность компании за свое влияние на общество. Это влияние может быть как экологическое, как социальное, так и экономическое. И ее ценность очень велика, поскольку она помогает компаниям показывать, что они не живут и не работают отдельно от общества, и что они развиваются совместно с обществом. По Нашому, когда ми спросили предприятия в Україні, бізнес роль в розвитку общества, 95% підприємців сказали «да». Але якщо вони сказали да чому От ми не одноразово говоримо про те, що порушуються права захисту людини, права людини, права захисту споживача, екологія. Якщо ж такий великий відсоток сказали так, чому це порушується на вашу думку? Здесь нужно проводить другое исследование, но тем не менее нужно сказать, что есть законодательство. И компании должны априори выполнять законодательство той страны, где они работают, или той страны, где находится их штаб-квартира, которые могут быть даже жестче. Например, американские компании, которые работают в Украине, они соответствуют антикоррупционному законодательству США, которое очень жесткое. Поэтому, когда компания выполняет законодательство Украины, это называется приличной компанией, но это не социальная ответственность. Когда компания берет на себя добровольно дополнительные обязательства, которые выше, чем положено по закону, например, развитие регионов своего присутствия, uh -huh. то это уже, это уже добровольное обязательство, и это уже может быть социальной ответственностью. Но, тем не менее, социальная ответственность — это комплекс понятий. Что uh -huh. это может быть? Да, это права человека, соблюдение прав человека, это соблюдение трудовых... Отношені трудового законодательства, но это ще й розвиття персонала, це що інвестиції в персонал, це доповнені екологічні проекти, які делають сьогодні. Чи можемо наприклад говорити була така новина, що японські компанії одного разу було винвивина такий пристрій, який перероблює папер в олівці? Uh -huh. І вони в себе на, в компанії запровадили таку практику, щоб папер не викидати, як макулатуру, не, не просто там, не викидати. Вони роблять з нього олівці постійно. Uh -huh. Чи можна такі невеликі кроки назвати соціальною відповідальністю? А, это просто экноваторство компании в данном случае. Но поскольку это экологичность, то, конечно же, это подпадает под одно из направлений социальной ответственности. У нас, например, если мы опросим компании, то один из самых популярных проектов ⁇ это введение зеленого офиса. Это экономия бумаги, это печать на двух сторонах бумаги, это переработка бумаги. И это тот проект, который действительно нравится и который легко внедрять, но который может помочь компании не только говорить о том, что они вот экологичны, да, но, наверное, больше... Это также может отразиться и на экономии компании в части ну, закупок. Так, так. И, в принципе, а на вещи бизнесу потребно впровадживать КСВ в себе? Вот мы зрозуміли, что это корисно, но вопрос, на вещи? Вы знаете, мне кажется всегда, что если компания начинает внедрять корпоративную социальную ответственность, то это уже степень развития компании. Они понимают, эти компании уже понимают, что, во-первых, они пришли всерьез и надолго. Они не пришли заработать там очень быстро, большую прибыль и уйти. Они пришли, чтобы совместно, или там открыли свои офисы, чтобы совместно развиваться с этим обществом. А второе — это репутация. И это, вы знаете, сегодня очень много внимания уделяют социальной ответственности те же инвесторы. Mm -hmm. Сегодня есть международные инвесторы в Украине, тот же EBRD, Европейский банк реконструкции и развития, которые обязательно просят при принятии решения об инвестициях экологическую экологическую uh -huh. политику компании. Uh -huh. Поэтому сегодня те же потребители, у нас много компаний, которые уже европеизировались, которые уже работают на европейском рынке. И сегодня, чтобы быть, получить доступ в этот клуб uh -huh. компаний, КСО компаний, а uh -huh. это самые крупнейшие компании мира, которые uh -huh. реализуют КСО, то вот КСО ⁇ это билет такой клуб uh -huh. вот например такие компании в, в Украине в Украине так. Uh, пожалуйста есть компания Киевстар uh -huh. uh, один из замечательных примеров, которые они делают это безопасность детей в интернете uh -huh. и, uh, этот проект uh, и программу целую uh, ввела Microsoft, которая объединила очень много партнеров и сегодня Киевстар, как э, компания поняла, что для них это действительно соответствует их бизнесу, и они делают очень большую кампанию по повышению осведомленности uh -huh. а, о безопасности детей в интернете, по повышению осведомленности родителей. В первую. первую, да, в первую очередь они проводили очень интересные исследования, когда родители даже не знают, где их э, дети. Э, находятся по вечерам на каком сайте и сегодня этот проект, кстати, экспертами в Украине был признан э, таким проектом, который способствует развитию Я общества. Да, да, получили оценку. Но есть очень много других компаний. Та же компания МТС телеком-компания телеком тоже, они делают без, безумно интересный проект по телемедицине. Они были новаторами, которые совместно с международными организациями ввели этот проект телемедицина. Что это такое? Телемедицина? Я не встречала такое понятие. Это когда врач в одном городе может получить консультацию ведущего специалиста в другом, в Киеве, например, угу. и, соответственно, помочь своему пациенту. Но сегодня они уже этот проект расширили, они уже Работают со скорыми, чтобы люди, которые позвонили, чтобы э, доступ э, до э, бригады скорой помощи, он был очень быстрым. Например, есть э, стандарты 9, 1, 911. Mm -hmm. да? Да, Там так, 50 так. секунд должно пройти от звонка до э, скор бригады скорой помощи, которая выезжает. Так. А в Харьковской области у них был результат 40 три секунды. Даже, лучше. За какой программе, которую а, реализовала компания? Да, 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 в рамках этой программы. К этой программе сегодня во Львове присоединился ДТЭК и Фонд развития Украины, например. То есть программа расширяется, но здесь необходима поддержка государства, потому что одни компании не могут полностью внедрить проект медицина в Украине. Угу. Есть такое питання, воно надійшло до нас з Харкова. Есть є нормативні акти, які регулюють питання КСВ? Uh, очень хороший вопрос из Харькова. Uh, ну, мы начинали с того, что говорили, что КСО — это дело добровольное, а затем уже общество должно ставить оценку той или иной компании, что, смотря uh, на то, что они делают. Uh, поэтому uh, Законодательство, но ну, есть законодательство, компании должны ему следовать. Но сегодня, например, та же Европейская комиссия, у них сегодня есть стратегия корпоративной социальной ответственности до 2014 года, в рамках которой каждое правительство стран ЕС должны принять свою политику по... А промотированию корпоративной социальной ответственности. Что это значит? Это означает, что, компания, что государство должно использовать, как мы называем, мягкие меры по стимулированию КСО. Что это могут быть? Конкурсы, какие-то рейтинги. То же самое, те же правительства должны включить в закупки. Один из критериев — это экологичность компании, ее позиция по социальной ответственности. Угу. Есть такая вырезка из статьи, Де написано, що в одних країнах КСО є інтегрована в громадську політику і наводяться приклади: це Данія, Франція, Фінляндія і Швеція. А в інших соціально відповідальні практики виключно прерогативні компанії, це такі як Греція, Ірландія, Нідерланди і Словенія. Далі пишеться, що в Україні саме це поняття перебуває в стадії становлення і принесли до нас фактично це іноземні компанії. Які працюють так, чи є в нас вже ми говорили про «Київстар», про МТС, але чи є реальний розвиток, чи приймуть старі компанії, що давно вже працюють на території України там десятки років, чи зможуть вони приєднатися і отримати цей квиток КСВ? А ви знаєте, коли в 2006 році шостому начина получила старт концепція корпоративної соціальної відповідальності в Україні? Действительно, ее принесли международные организации, тот же глобальный договор ООН, но она была поддержана украинскими компаниями и для украинских компаний в большинстве своем старых предприятий, о чем вы говорили, это не совсем новая тема, mm -hmm. потому что если мы вспомним а, советское время, то а, был, было такое понятие как моногород, когда mm -hmm. есть одно предприятие и оно содержит и больницы, и школы, и стадионы, и поэтому мне кажется, что наши предприятия знали, возможно, только называли это по-другому. Здесь больше, больше интересна политика собственников. Насколько они пришли? Это не державных, а приватных предприятий. А политика государственных компаний безумно важна, потому что это сигнал, то, как должны вести другие компании. И та же Швеция, они в первую очередь начинали с государственных компаний, которых обязали и отчитываться о том, что они делают по корпоративной социальной ответственности. Держава мая показать пример. Пример. Да, все абсолютно. Ранкови побожание нашим телеглядачам. Я хочу пожелать, чтобы мы становились, наверное, каждый из нас становился более ответственным, а компании проявляли свою... Соціально екологічну відповідальність для того, щоб ми двигались світла будущее для України. Дякую вам. Дякую, що ви до нас завітали. Будьте відповідальними, цінуйте те, що маєте, і будьте щирими і чесними з собою, будьте людяними. Ми продовжимо наш ранковий ефір.